Всем привет! Вы на канале Ксения Загребнева. Я бы сегодня хотела провести книжку номер 4. Давайте начнем. Я открываю нужную страницу. То, что мы с вами прошли, я это все. А мы проходили с вами вот это вот, и я перехожу на страничку вот эту. Давайте начнем. А, как сейчас скажу, 11 страничку мы будем проходить с вами и 12 и 13. -ю. Давайте начнем. 11. -й. Кто я? Эти природные снимки немнож немножко не получились. Сможешь осознать все их сфотографированных? Конечно, даже в камере очень хорошо их видно. Вот, видите, Дьюс, Фрэнки, Клади, Кладин и Лагуна. А, тут я подписала еще. А, внизу написано, быстро плавает, дышит под водой. Лагуна люблю. Обостренное чувство, особенно при полной луне. Кладин Вульф. Третья картинка неплохо играет в Гробобол. Дьюс. Я сначала сомневалась очень, но это был Дьюс, да. Четвертая картинка бьется током при сильных эмоциях. Особенно, когда ходит в магазин с подружками. Переходим на следующую страничку. Тут две странички эти соединенные. И сейчас я буду это все, кроме вот этого вот... Тут есть вопросы, я должна на эти вопросы ответить. Тут три ответа. Все вам буду рассказывать, говорить про... Что сейчас скажу? Ну, это сейчас вы узнаете. Этот вопрос я не буду, потому что я его плохо знаю и вообще не знаю. Так что ладно. Не, не, сейчас не про это. Друг в беде не бросит. Владин Вольф и дракулавр дружат уже очень давно. Их редко увидишь поодиночке. Бог о Бог, по дороге прошли огонь, воду и медные трубы. Если бы тебя забросили в школу монстров, с лучшей подругой, что бы произошло? Сейчас мы узнаем. А первый вопрос. В трансливании проходит показ мод, которого ты ждала целый год. Подруга согласилась по пойти с тобой, но потом обнаружила, что у нее же в этот день важная встреча в книжном клубе. Как ты поступишь? А. Попрощаешься с подругой и пойдешь на показ одна. Не делай это упускать танцы мод. Б. Махнешь рукой на показ мод и отправишься с подругой новые вещи. Можно и в магазине посмотреть. И В. С подругой ты сходишь, поддержишь ее, но со встречи уйдешь пораньше, чтобы успеть к финалу показ мод. Я выбрала последнее. В. Переходим ко второму вопросу. Популярная девочка приглашает тебя посидеть с ней в кафетерии. При одном условии. Подругу ты туда не берешь. Что ты выберешь? А. С улыбкой откажешься. Б. Скажешь подруге, что... Позависаешь с ней завтра, она поймет. В пойдешь обращаться, общаться с подругой, кто знает. может в последний раз видимся. Я убрала А, с улыбкой откажусь. Третий вопрос. У тебя есть два билета достать, которые очень трудно. На интересное шоу. Кого ты привысишь подругу или парня, которого тебе, тебе нравится? А. Спросишь подругу, не обидится ли она, если ты пойдешь с парнем и будешь изо всех сил надеяться, что он не обидится. Б. Такой шанс выпадает раз в жизни. И ты зовешь парня, подруга поймет. В. Ты идешь с подругой, ей, ее ты знаешь уже много лет, а парня всего-то пара месяцев. Я выбрала А. Спросишь подругу, не обидится ли она... Если ты пойдешь с парнем и будешь изо всех сил надеяться, что подруга не обидится. Я обрела А. Четвертый вопрос. Вы с подругой пошли пробоваться в хор, и ее взяли вокалисткой, а тебя на подпевку. Как ты отре отреагируешь? А. Попробуешь подружиться с кем-нибудь из подпевки. Вместе веселей. Б. Начнешь внимательно наблюдать за подругой и постараешься научиться пить так же. В. Уйдешь... Не медля, и странно, что подруга не сделала так первой, узнав, что вас разделили. Я выбрала Б. Начнешь внимательно наблюдать за подругой и постараешься научиться петь так же, как и она. Пятый вопрос. Подруга по секрету призналась тебе, что влюбилась в первого кар... парня в школе. Но вот беда, он тебе тоже нравится, и ты к нему дышишь. Расскажешь ей об этом? А, нет, и к тому же она сама попробует закрутить с ним. Отношения за спиной подруги не твоя вина если он выберет тебя Б конечно вашу дружбу никакому парню не разбить В не будешь рассказывать она сказала первая ей карта в руке я выбрала Б конечно вашу дружбу никакому парню не разбить дальше ну и последний я не буду потому что тут не знаю как делать это вот, последнее ну вот и все я сделала три страницы. Спасибо вам большое за внимание. Всем пока. У, смотрите номер книжку 5. Надеюсь, вам было очень интересно. А может, книжки номер 5 вам будет еще интереснее. Пока!